Здравствуйте. Здравствуйте. А полис есть у вас? Есть, конечно. Нет. Нет. Меня всего второй раз тормозят. Алкоголь накануне выпивали? Нет. Точно? Да. Ну могу каску снять, если надо. Спасибо. Удачи. Добрый вечер, инспектор Певцов. Давайте глянем ваши документы. Здесь или чуть дальше? А? Да не надо. Здравствуйте, документы Добрый ваши день. сзади посмотрим. Кого? Документы. Вопросов нет. Ну, собственно, все тут. Вот это на мотоцикл и страховка тоже надо выкладывать. Она вот тут. Есть, страховка, нет? Все. Вот резвый, здоровый, Конечно, хорошо. все. Да, С этим не шутят. Удачи. Давай я туда перестану. Успеем, тут никто не мешает нам. Метр 20 нашего Все, я понял. пространства. У меня с Давайте собой документы. документов все равно нет. Что? У меня с собой все равно документов. А у меня есть. Показать Не, я не... удостоверение водительское, на мотоцикл, на машину. Я Что еще надо показать? Они
МТС, договор продажи. А вот предложение. Нет. Точно, да. Я вас не заметил. Уже нет? А где она? Ну, можно с тобой возить ее, Валя, положи. Блин, на крайний случай, на крайний случай. Вот это говорю, делать все равно, положи. Так, ты что, значит, проблема в чем? Не зарегистрирован раз, да нет страховки. Правильно? Здравствуйте, старший ВПС. Неоплаченные штрафы есть? А? Штрафы неоплаченные. Нету. Нету. Проверяли? Проверяли, класс? Я проверял через госуслуги где-то пару дней назад. Все нормально, да? Ну да, не было. А что? Все добре. Спасибо. Добрый день. Документ, пожалуйста, для проверки. Конечно, сейчас, секунду. Тик-тик-тик. Где же он его? 24-й где едет? 24-й как едет? Там и 24-й, 25-й прошел. Права. Так, или первое, или второе. По-моему, вторая СТС. Вот это. Че вы страшные такие? Да нет, вроде. Да, вот. Ничего не Ага. употребляли? Нет. Что же вы? Что, отдохнуть? Да что-то, блин. Я уже издалека все понял. Ну правильно, я и северно, как разбойцы, как это. Это радует, когда человек сразу что понимает. Да, у меня все в порядке. Это еще больше радует. Страховку вот. Страховка нормально есть? Да? Спасибо. Давай.